Вот отсюда стук идет. Из вот этой части. Там нету стука. Стук именно вот отсюда идет. Вот из вот этого вот. И опять же вот. Да, прям жесткий стук. После прогрева. То есть уже получается она достаточно теплая. Ну так, да, наполовину прогрева. Да. Нравится стук характерный. И он долго идет, он потом пропадает, когда она полностью прогревается. И он не утекает, он резко пропадает. Как будто, знаешь что, как будто базы зависают, короче, холодильник, не летает.